вообще, конечно, было бы неплохо послушать это дождь, потому что, чтобы понимать хотя бы ну, хотя бы тексты. какова может... задача на этом через текст, что он хочет сказать? Что он хочет сказать? так Все мудаками И те, кто из Влады, и те, кто против Влады, тоже мудаки. Те зарабляют и все там взламывает. Ну он ]都有. такой производит впечатление такого очень честного человека, да, который, говорит о чем, о том, что журналисты продажные. И как это не секрет, в принципе. Так ничто не секрет из того, что он говорит. В общем-то всем все известно, просто кроме него на данном этапе, на данном отрезке времени в этой стране, да, никто не решается так, в такой форме выражать эти мысли, которые, да, все знают. В общем-то, Леном тоже не делал ничего сверхъестественного с этой позицией. Но разве не говорил вещи, которые вы не знали? Так же как и Моррисон, в общем -то, так же как и Кобейн, так же как вот... и Цой. Это же очевид... ну, э, очевидность того времени, допустим тот же Цой. Это да. назревало внутри. Не в этом ли э, и явление как таковое? Что человек один кто-то да, приходит и является э, выразителем Какие-то раздревшие в глубине идеи. Это всем понятно, но все молчат и живут в этом и существуют. А кто-то решается и просто говорит. И все это понимают. Понимают, но продолжают жить. Но продолжают в этом жить, да. И, вот оно, и, и, и об этом он тоже говорит. Приноровились жить в этом и уже даже им это мешает. Им уже удобнее так жить. Уже удобнее мешает так то, воровать. что говорит. Они все уже в системе, все воруют. От мало до велика. Да. И бизнесмены, и уборщицы, и все-все-все-все-все, все берут, и они все это знают, конечно, все это знают. А те, кто, да и те, кто воруют, говорят об этом. В автобус. по сядь, да. в Белецком по автобус ходит. сядь, там об этом говорят. В Этими словами. Между собой. Я вот ехал недавно и слушал, дядька рассказывал девушке, ну, женщине там рассказывал. Ну, не в стихотворных помню, но все то же самое. О, точно такой спич. Точно такой спич. Да. А Я просил, может, это, это они может... туда откатили, Ручка, туда закатили. А это, может, там, это может иметь определенный резонанс. Как ты считаешь? В обществе, которое, в принципе, живет в этом, озвучивая для себя внутри друг другу эти боится света, поэтому, когда кто-то вслух что-то говорит, они боятся этого. Конечно, боятся. Как бы автоматически боятся. И на всякий случай расстреливают с на году как хамса. На всякий случай. Могут расстрелять. Хотя все в этой системе, все продолжают и все это все знают. Люди могут только говорить, а сами тут же едет и везет взятку, а другой едет, чтобы ее получить в кабинете. И сидят, жалуются друг другу. обсуждают, обсуждают Да, да, какова, да, да, да. И неважно такая, на каком посту они сидят, они все. Один несет, другой, и все они в этой системе, все виноваты. <с>... И они ничего не хотят, они не выйдут на улицу. А зачем? Один несет, другой берет. Все. Один несет, другой берет. Тот несет тому, тот там, кто Все. Ну, это уже стало как просто развлекательное, там под э, алкоголь, допустим, поприкалываться о системе. Ну, кстати, самокритично, о себе поприкалываться. Но они прикалываются как бы о других там, о вышестоящих, там они воруют. Ну, а сами тут же идут заниматься тем же самым, только на своем посту. То есть подобные явления там Интересно поразвлекаться а ком-то поговорить. Они ничего не способны заменять. Люди придут на концерт, и я пойду. Потому что это, это очень яркое зрелище, и очень музыкальное, и стихотворное, и политическое. Но это событие в каком смысле больше? Как вот событие шоу-бизнеса, как ты считаешь? Или это событие социального характера, которое все-таки... Ну, культурно-развлекательное будет. Резонанс... Мое мнение нет. А революционный? Революционного резонанса, с моей точки зрения, нет. Но и моя точка Вот. А тут кто надеется на резонанс своих надежды как ты думаешь, он... или обнадеживание. Дискрене. Дискрене. Это надо спросить автора. У автора. Ну, автор. Ну, так и поступим. И то, если он скажет это искренне,